Жил дед да баба. Была у них курочка ряба. Снесла она вот и со не простое, а золотое. Дед бил-бил и не разбил. Баба била-била и не разбила. А мышка бежала-бежала, хвостиком вот мелькнула, она упала, разбилась. Дед плачет, бабка плачет, а курочка говорит: «Не плачь, дед, не плачь, вот, баба, я вам снесу не золотое, а простое».